Ремонтом подвесного моста займутся сотрудники ИП «Сапожников». С этой организацией еще в начале лета администрация заключила муниципальный контракт. Согласно договору будет произведена замена настила пешеходной переправы, обустройство подходов к мосту, приведены в порядок лестницы. Это лишь малая часть перечня мероприятий, которые необходимо выполнить подрядчику для обеспечения безопасной эксплуатации пешеходного моста. Работы уже начались. На следующей неделе рабочие будут менять настил. По этой причине со 2 июля по 2 августа движение по мосту в утренние и дневные часы будет ограничено. Проход на левый берег реки Нива по переправе планируют закрывать ежедневно по будням на период с 10 до 16:00. Любителям прогуляться до родника или спортсменам предлагают ходить в лес другой дорогой.